поем киртан. У вас последний раз был Гарударадж Прабху, да? Пели? Он был один или с супругой? Один. Потому что у меня супруга, Чаранани, очень хорошо поет. Она просто очень талантливая. Она еще и стихи пишет. Ну, очень талантливая. Именно с супругой надо всегда, не одна. Он тоже очень хорошо вообще. Не, ну он вообще у нас, да. Поэтому давайте будем, вот попытаемся, поем. Я думаю, что вы все умеете петь. Ну, Хари Кришна Махамантру все вы знаете? Хари Кришна, ну, всегда присесть. Или на диване. Вот. Вон. Синий. Джайрат Хаматова все знают? О, да вы даже еще не гоняли. Даже из живых цветов. А где их? А, Хари Кришна, спасибо. Как красиво. Прям. Спасибо. Цвет Кришны. Радхи, нет, Радхи. Цвет Радхи. И немножко Кришны. Немножко Кришны. Или Гауранга. Это что, это у вас в оранжерее? Где у вас такие цветы растут? Или в купе? Ну, это ж крокусы, первые цветочки, первый цвет. Из них шафран делают еще. Они уже у вас уже что, распустились? Да, Правда? О. весна ранняя в этом году. Ранее. Потому что я у нас во дворе еще, знаете, еще такой небольшой сугроб снега еще. Нет, так у нас все, вот это первые цветы, они самые радостные, потому что полностью такая чистая земля и такие вот камешки яркие. Класс. Ну что, Джайрат Хаматова все знают? Или Хари Кришна будем говорить? Как бы? Все. Да? Ну давайте Джайрат Хаматова начнем. Джайрат Хаматова все-таки это молитва, написанная Бхактивинода Тхакуром, она описывает духовный мир Галока Вриндавана, описывает то, чем занимается Бог в своей вечной обители в духовном мире. Поэтому, так как мы сегодня буду рассказывать о паломничестве в Святую Дхамму, в обитель Верховного Господа здесь на земле, то поэтому оно будет уместно. Давайте попоем, а потом я буду Хари Кришна петь киртан. Джайо Рада Мадхава Kunja Bihari Jayo Rada Madhava Kunja Bihari Gopi Janavalabha Girivaradhari Gopi Janavalabha
Hare
Hare
Yeah.